В 2001 году в долине реки Халилрут в провинции Керман на юго-востоке Ирана прошли сильнейшие дожди, и вышедшая из берегов река размыла речные откосы, обнажив тысячи предметов, пролежавших в земле 4500 лет. Первыми находки заметили местные крестьяне и пастухи. Из размытых берегов торчали предметы из полупрозрачного зеленоватого камня с невероятно тонкой резьбой. Камень оказался хлоритом, мягкой полупрозрачной горной породой серо-зеленого цвета, известной также как стеатит или мыльный камень. Резьба на предметах была столь тонкой и точной, что местные жители поначалу решили, перед ними современные изделия, выброшенные или утерянные кем-то. Торговцы антиквариатом узнали о находках быстро. В течение нескольких недель по всей долине реки Халилрут развернулась стихийная и нелегальная торговля артефактами. К тому моменту, когда информация достигла иранских властей и они направили археологов в долину, тысячи предметов уже исчезли в частных коллекциях по всему миру. Оценки расходятся. По некоторым данным, до начала официальных раскопок с этого места было нелегально вывезено от 20 до 30 тысяч предметов. Артефакты начали всплывать на аукционах в Европе, США и Японии. Музеи и коллекционеры приобретали предметы, не зная и не желая знать их подлинного происхождения. Некоторые предметы попали в крупнейшие музеи мира. Часть была изъята и возвращена Ирану после установления их происхождения. Однако большинство по-прежнему находится за рубежом. Иранские ученые и власти немедленно осознали масштаб потери. Речь шла о цивилизации, о которой наука прежде ничего не знала. В декабре 2001 года иранское правительство объявило территорию долины Халилрут зоной охраняемого археологического наследия. Несмотря на охранные меры, нелегальные раскопки в долине продолжались еще несколько лет. Ценность артефактов была слишком высока, чтобы остановить черный рынок мгновенно. Парадокс оказался горьким. Наводнение, уничтожившее урожай и дома, одновременно открыло одно из величайших сокровищ мировой истории. Ученые назвали найденную культуру Джировтской по имени ближайшего современного города и начали систематически восстанавливать то, что удалось сохранить. Находки из долины Халилрут поставили под сомнение все, что наука знала о географии ранних цивилизаций Ближнего Востока. В 2002 году официальные раскопки в долине Халилрут возглавил иранский археолог Юсеф Маджидзаде, один из наиболее авторитетных специалистов страны по доисторическому Ирану. Маджидзаде сосредоточил усилия на двух крупных холмах в нескольких километрах к югу от города Джировт – Конар-Сандаль Северный и Конар-Сандаль Южный. Конар-Сандаль возвышается на 13 метров над окружающей равниной. Конар-Сандаль Южный на 21 метр. Оба сложены из тысячелетних слоев нарастающего культурного материала. Уже первые шурфы показали, под поверхностью холмов скрываются остатки крупного городского центра бронзового века с мощными каменными постройками. Датировка нижних слоев Конар-Сандаля показала, поселение возникло около 2880 лет до нашей эры и просуществовало до примерно 2200 лет до нашей эры. Это именно тот период, когда в Месопотамии расцветал ранний династический Шумер, строился Ур, создавались первые письменные тексты человечества. Раскопки велись с 2002 по 2008 год. Открытия следовали одно за другим, и каждое из них требовало пересмотра прежних представлений. На Конар-Сандале Южном был обнаружен грандиозный архитектурный комплекс, двухэтажная цитадель с окнами на основании площадью около 13,5 гектаров. 13,5 гектаров – это площадь примерно 19 стандартных футбольных полей. Такое сооружение требовало централизованной власти, многолетнего планирования и тысяч рабочих. На Конар-Сандале Северном была выявлена еще более впечатляющая структура. Нижний ярус 300 на 300 метров, верхний 150 на 150. По форме и принципу зиккурат. Зиккурат в Джировте возводился поэтапно, начиная приблизительно с 2200 лет до нашей эры. Строительство велось несколькими поколениями. Строительным материалом служил сырцовый кирпич, высушенный на солнце блок из местной глины. Миллионы таких кирпичей составляют основу монументальных сооружений Джировта. В мастерских Конар-Сандаля Южного было найдено огромное количество необработанных кусков хлорита, заготовок сосудов на разных стадиях изготовления и законченных изделий, целый квартал камнерезов. Находки заготовок на разных стадиях позволили ученым восстановить весь технологический процесс изготовления хлоритовых сосудов.
В том же квартале нашли куски лазурита из Афганистана, сердолика с Индской долины и бирюзы, прямые доказательства того, что Джерофт был узлом международной торговли. Лазурит из месторождений провинции Бадахшан в Афганистане – это тысячи километров по горным дорогам от Джерофта, и тем не менее он регулярно поступал в мастерские этого города. Сердолик – ярко-красный полудрагоценный камень, происходит из месторождений в долине Инда. Это еще 1200 километров в другую сторону. Таким образом, Джерофт стоял на пересечении торговых путей между Месопотамией, Афганистаном и инской цивилизацией, в самом центре бронзовой торговой сети древнего мира. Раскопки подтвердили, что Джерофт не был изолированным культурным феноменом, а активно взаимодействовал с крупнейшими цивилизациями своего времени. После 2008 года систематические раскопки были приостановлены почти на 17 лет. Возобновились они лишь в 2025 году. Главным художественным наследием джеровской цивилизации стали хлоритовые сосуды, предметы из мягкого серо-зеленого камня с резьбой такой тонкости и детализации, что они не имеют аналогов в истории бронзового века. Хлорит – мягкий камень, поддающийся обработке бронзовыми инструментами. Но мягкость не означает простоту, работа с ним требует высочайшей точности и многолетней выучки. Форма сосудов разнообразна. Цилиндрические стаканы, квадратные коробки, сосуды с носиком, чаши, и каждый из них украшен сплошным резным орнаментом от основания до края. Мотивы резьбы делятся на несколько групп: геометрические орнаменты, изображения животных, мифологические сцены и человеческие фигуры в ритуальных позах. Животные изображены с поразительной реалистичностью. Орлы, змеи, скорпионы, горные козлы, быки, леопарды. Каждое существо передает характерные черты вида. Орел – один из наиболее частых персонажей. Он изображается с распростертыми крыльями, нередко держащими в когтях змею или горного козла. Этот мотив встречается на артефактах от Месопотамии до Индской долины. Скорпион занимает особое место в иконографии Джерофта. Его изображение сложнее и детальнее, чем в любой современной культуре, что может указывать на особую религиозную или символическую роль. Мифологические сцены включают фигуры существ с человеческим телом и головой орла или быка, а также существ, сочетающих черты нескольких животных одновременно. Человеческие фигуры в ритуальных сценах изображены в динамичных позах. Они сражаются с животными, несут ношу, совершают возлияние. Это нарратив, а не просто орнамент. Техника резьбы предполагала предварительную разметку поверхности, а затем последовательное углубление рисунка несколькими инструментами разного профиля. Анализ поверхности под электронным микроскопом позволил идентифицировать как минимум 5 различных типов режущих инструментов, применявшихся при изготовлении одного сосуда. Некоторые сосуды содержат следы красного пигмента в углублениях резьбы, доказательство того, что изначально рисунок был раскрашен и выглядел значительно ярче. В некоторых изделиях полудрагоценные камни вставлены непосредственно в резной рисунок. Глаза орла из лазурита, рога быка из сердолика. Комбинация хлорита с инкрустацией. Качество изделий неоднородно. Наряду с вершинами мастерства встречаются изделия более грубой работы. Это указывает на наличие мастерских разного уровня, элитных и рядовых. Совокупность предметов из Джерофта, найденных в разных частях света, получила в научной литературе название «межкультурный стиль» (intercultural style). Хлоритовые сосуды с характерными джерофтскими мотивами были найдены на Тарутском острове в Саудовской Аравии, в Мохенджо-Даро в долине Инда, в Уре в Месопотамии и на берегах Амударьи в Центральной Азии. Такое распространение невозможно объяснить независимым изобретением одного и того же стиля в разных местах. Это была организованная торговля произведениями искусства на огромные расстояния. Джерофтские сосуды были предметами роскоши. Они находились во владении царей, храмов и элиты. Их присутствие в погребениях и сокровищницах по всему Ближнему Востоку указывает на их статусное значение. В Месопотамии хлоритовые сосуды из восточных регионов упоминаются в административных табличках как ценные поступления наряду с золотом и серебром. Местом производства большинства хлоритовых сосудов межкультурного стиля ученые считают именно долину Халил-Рут. При этом отдельные предметы могли изготавливаться в мастерских по образцу джеровских.
Обнаружение незавершенных сосудов и производственных отходов именно в Канар-Сандале Южном является прямым доказательством того, что Джерофт был главным центром производства. Новый анализ провинанса хлоритовых предметов методом изотопного анализа стронция и свинца в 2024 году подтвердил: значительная часть изделий межкультурного стиля из разных регионов произведена из хлорита, происходящего из провинции Керман. Это означает, что мастера Джерофта экспортировали не только готовые изделия, но и, возможно, само сырье – хлоритовые блоки, которые обрабатывались уже в месте назначения. Некоторые исследователи полагают, что сами джеровские мастера путешествовали в другие регионы и работали там на местных правителей, подобно тому, как средневековые художники переезжали от двора ко двору. Именно этот сценарий описывает шумерский эпос. Энмеркар, царь Урука, посылает гонцов в Аратту с просьбой прислать мастеров-камнерезов для строительства храма богини Инанны. Если Джерофт — это Аратта, то джеровские мастера буквально строили и украшали храмы Месопотамии. Их искусство было частью религиозной жизни шумерских городов. Хлоритовые сосуды из Джерофта не просто предметы обихода. Это художественные произведения, несущие в себе целую мировоззренческую систему, мифологию, которую мы еще не умеем полностью прочесть. Орел, держащий змею и горного козла — это не декор. Это религиозная программа, выраженная в камне. Вопрос в том, что именно она говорит. Джеровские сосуды, хранящиеся сегодня в иранских музеях, являются одними из самых красивых произведений бронзового века во всем мире. Их красота тем более поразительна, что они появились в 4500 лет назад, в то время, когда большинство цивилизаций еще только начинало экспериментировать с письменностью. На нескольких артефактах Джерофта, в первую очередь на глиняных табличках, найденных при Канар-Сандале, были обнаружены знаки, отличающиеся от всех известных систем письма того времени. Французский лингвист Франсуа Дессе в 2014 году провел детальный анализ этих знаков и классифицировал их отдельно от протоэламского письма, назвав геометрическими табличками Канар-Сандаля. Знаки на табличках Канар-Сандаля преимущественно геометрические. Линии, углы, решетки, кресты, точки и их систематическое повторение указывает на то, что это именно система, а не случайная маркировка. Содержание табличек неизвестно. От 80 до 90% знаков остаются нерасшифрованными после более чем 20 лет исследований. Ученые способны распознать числовые обозначения в некоторых повторяющихся паттернах. Это означает, что таблички могли быть административными записями. Административные таблички — это первое, для чего изобреталось письмо везде. В Шумере первые клинописные знаки фиксировали количество зерна и голов скота. Если таблички Канар-Сандаля действительно являются системой записи, то Джерофт имел собственную независимую письменность, одновременно с Шумером, Египтом и протоэламским Ираном. Это сделало бы Джерофт не просто торговым центром, но полноценной цивилизацией в строгом академическом смысле, с городами, монументальной архитектурой, торговлей и собственной письменностью. Однако часть специалистов относится к интерпретации знаков как письма с осторожностью. Нужны более крупные корпусы текстов для окончательного вывода. Ограниченность корпуса связана в том числе с масштабным разграблением памятника. Тысячи табличек, если они существовали, могли быть вывезены на черный рынок еще в 2001 году. В 2025 году группа ученых применила методы машинного обучения к анализу знаков Канар-Сандаля в попытке найти паттерны, недоступные визуальному восприятию человека. Алгоритмы выявили группы знаков, которые встречаются вместе статистически значимо чаще, чем случайно. Это стандартный признак структурированной системы записи. Пока расшифровка не завершена, мы не знаем, на каком языке говорили жители Джерофта и как они называли свой город. Язык Джерофта, если он когда-нибудь будет идентифицирован, может оказаться изолированным языком, не связанным ни с семитскими, ни с индоевропейскими, ни с дравидийскими семьями, как эламский. Таблички Канар-Сандаля сегодня хранятся в иранских музеях и продолжают оставаться одной из величайших нерешенных загадок бронзового века. Возможно, именно в этих табличках скрыты ответы на главный вопрос: была ли Аратта реальным городом или только легендой, в которую верили шумеры?
Если таблички расшифруют, и в них окажется название города, Аратта или любое другое, это будет одно из величайших лингвистических открытий в истории. До тех пор исследователи работают с тем, что есть: артефактами, архитектурой, торговыми сетями и шумерскими текстами, которые могут быть об этих самых местах. И именно шумерские тексты об Аратте — самое загадочное и самое красноречивое свидетельство о цивилизации, которая, возможно, стоит за Джерофтом. Аратта — это название страны, упоминаемой в нескольких шумерских литературных текстах. Она описывается как богатое, далекое и могущественное царство, расположенное за 7 горами от Шумера. В шумерской традиции Аратта была не просто торговым партнером, но городом, соперничавшим с Уруком за покровительство богини Инанны, богини любви и войны. Шумерский эпос «Энмеркар» и «Владыка Аратты» — один из старейших литературных текстов человечества. Он написан около 2000 лет до нашей эры, хотя описываемые события относятся к еще более ранней эпохе. В эпосе царь Урука Энмеркар хочет украсить великий храм Инанны Эанна и посылает гонца в Аратту с требованием прислать мастеров и строительные материалы. Аратта в эпосе описывается как место, богатое золотом, серебром, лазуритом, корнелианом и лесом, всем тем, чего не хватает в равнинной Месопотамии. Примечательно, что все эти ресурсы либо добывались в горном Иране, либо проходили транзитом через него. Аратта находилась в горах, а не на равнине. Повелитель Аратты в эпосе отказывается подчиняться Энмеркару и отвечает дерзко, утверждая, что Инанна благоволит именно Аратте, а не Уруку. Переговоры между двумя городами ведутся через гонцов, которые передают сообщение устно, пока Энмеркар не изобретает письмо именно для того, чтобы записать слишком сложное послание. Этот фрагмент эпоса особенно интересен. Шумеры собственное изобретение письменности объясняли необходимостью дипломатической переписки с Араттой, с могущественной цивилизацией за горами. Второй эпос, Энмеркар и Эншукуш-Сиранна, описывает продолжение соперничества двух городов. Аратта изображается как место развитой магии и мудрости. Третий эпос, Лугальбанда в горах, описывает путь героя через горы к Аратте. Маршрут пролегает через горные перевалы, сложные для преодоления в зимнее время. Описание маршрута в третьем эпосе — наиболее конкретный географический ориентир для поиска реальной Аратты. Ученые сравнили его с реальными горными перевалами Ирана. Маршрут, описанный в эпосе, совместим с движением из долины Тигра и Ефрата через горы Загрос, затем через центральный иранский Нагорье в сторону юго-востока. Юго-восток Ирана — это провинция Керман, это долина Халилрут. Это именно то место, где в 21 веке была открыта джерофтская цивилизация. Моджудзаде обращает особое внимание на то, что Аратта описывается как место, где добывают камень для изготовления сосудов. В точности то, чем специализировался Джерофт. Шумерские тексты называют Аратту источником лазурита, и именно через территорию нынешнего Ирана шел транзит афганского лазурита в Месопотамию. В Канар-Сандале Южном была найдена мастерская по обработке лазурита, куски необработанного камня, инструменты для его шлифовки и готовые изделия из него. Это прямое подтверждение. Джерофт был именно тем местом, через которое афганский лазурит поступал в Месопотамию. Именно это и описывают шумерские тексты об Аратте. Аратта в шумерских текстах всегда описывается во множественном числе — города Аратты, что указывает на то, что это было не одно поселение, а целая область. Долина Халилрут с несколькими крупными поселениями — Канар-Сандаль Северный, Канар-Сандаль Южный, Тепе-Яхья и другие — вполне соответствуют этому описанию. Тепе-Яхья — еще один крупный памятник в долине Халилрут, раскопанный в 1968 году американскими археологами. Там тоже нашли хлоритовые сосуды. Таким образом, джерофтская культура охватывала всю долину Халилруда. Это была единая культурная зона с несколькими городскими центрами. Скептики аргументируют, что отождествление Аратты с Джерофтом — гипотеза, не доказанная прямыми текстуальными свидетельствами. Для окончательного вывода нужен текст, содержащий само название Аратта. Сторонники отождествления отвечают: все косвенные данные — география, хронология, специализация, торговые связи — указывают в одном направлении. Шумеры считали Аратту источником высокой культуры, мастерства и богатства. Именно таким Джерофт и предстал перед учеными.
центром производства высокого искусства, расположенным на пересечении торговых путей. Если гипотеза верна, то шумерская литература тысячелетиями хранила память о реальном городе Джерофте, воспринимая его как сказочное царство за горами. Эта история имеет особое очарование. Великие шумерские поэты воспевали в своих эпосах место, которое наука потеряла и нашла снова лишь в 21 веке. Имя Аратта не означает ничего расшифрованного в шумерском языке. Возможно, это транслитерация названия на языке самого города, который мы сейчас называем Джерофт. Если таблички Канар-Сандаля будут расшифрованы и содержат само название города, совпадет ли оно с Араттой? Этот вопрос пока остается открытым. Независимо от того, окажется ли Джерофт Араттой, он уже доказал свое право на место среди великих цивилизаций Бронзового века. Экономической основой джеровской цивилизации была посредническая торговля. Город стоял между источниками сырья в Центральной Азии и Афганистане и потребителями роскоши в Месопотамии. Такое положение давало Джерофту огромное экономическое преимущество. Город контролировал поток стратегических ресурсов, добавляя к ним собственную художественную переработку. Лазурит из Афганистана не просто перепродавался. В Джерофте его обрабатывали, шлифовали и инкрустировали в уже готовые хлоритовые изделия. Добавленная стоимость была огромной. Помимо хлорита и лазурита, исследования показали, что из Джерофта экспортировались также медные изделия. В регионе провинции Керман находятся одни из крупнейших медных месторождений Ирана. Медь была стратегическим металлом Бронзового века. Из нее в сплаве с оловом изготавливались орудия и оружие. Контроль над ее добычей означал военную и экономическую силу. Изотопный анализ медных изделий из Месопотамии показал, что часть из них изготовлена из руды, которая по химическому составу соответствует месторождениям провинции Керман. Таким образом, Джерофт снабжал Месопотамию как предметами роскоши, хлоритовыми сосудами и изделиями из лазурита, так и стратегическим сырьем, медью. Торговля через долину Халил-Рут велась по сухопутным маршрутам через горы Загрос. Это был сложный путь, требовавший организованных торговых экспедиций. Существовал и морской маршрут из устья реки Халил-Рут по Оманскому морю до Персидского залива и далее в Месопотамию. Именно поэтому джеровские артефакты найдены на островах Персидского залива. Тарутский остров в Персидском заливе, ныне принадлежащий Саудовской Аравии, был важным перевалочным пунктом на этом морском пути. Именно там нашли хлоритовые сосуды джеровского типа. Морской путь из Персидского залива в устье Тигра и Ефрата был освоен торговцами еще в IV тысячелетии до нашей эры и стал одним из важнейших коммерческих маршрутов древнего мира. Параллельно шла торговля с Востоком, с Индской долиной. Сердолик из Мохенджо-Даро шел в Джерофт, а джеровские изделия — в города Инда. Таким образом, к северу от Персидского залива в III тысячелетии до нашей эры существовала сложная сеть торговли, связывавшая Месопотамию, Иран и долину Инда в единое экономическое пространство. Джерофт занимал узловое положение в этой сети. Именно через него шли потоки товаров между западным и восточным концами торговой системы. Для функционирования столь разветвленной торговли Джерофт должен был обладать развитой системой контрактов, измерений и, вероятно, записи сделок. В Канар-Сандале были найдены каменные гири для взвешивания, стандартизированные, что указывает на существование единой системы мер в долине Халил-Руда. Стандартизация весов – признак сложной административной системы. Это невозможно без центральной власти, устанавливающей и контролирующей единицы измерения. Экономика Джерофта была диверсифицированной. Помимо торговли и ремесла, долина Халил-Рут обеспечивала значительное сельскохозяйственное производство. Река Халил-Рут обеспечивала ирригацию. Система каналов позволяла поливать поля в засушливом климате юго-восточного Ирана. Сельское хозяйство производило продовольствие для городского населения, мастеров и торговцев, которые сами не занимались земледелием. Это классическая модель городской специализации. Климат юго-востока Ирана в III тысячелетии до нашей эры был несколько влажнее нынешнего. Последние исследования показывают, что осадков выпадало больше, а долина реки была более плодородной. Это позволяло поддерживать значительно большее население, чем сегодня.
Оценки численности населения долины Халилруда в период расцвета варьируются от 20 до 50 тысяч человек. Такая численность населения для третьего тысячелетия до нашей эры является очень значительной. Сопоставимые по размеру города существовали тогда только в Месопотамии и, возможно, в долине Инда. Высокая плотность населения означала высокий спрос на все виды продукции — еду, одежду, инструменты, ритуальные предметы. Это создавало экономику масштаба для ремесленных мастерских. В Канар-Сандале были обнаружены следы производства не только хлоритовых изделий, но и тканей, керамики, бронзовых инструментов и ювелирных украшений. Религиозная жизнь Джерофта частично реконструируется по иконографии хлоритовых сосудов. Мифологические сцены на них, по всей видимости, имеют культовое значение. Доминирующие фигуры в джеровской мифологии — орел и змея. В большинстве древних культур орел символизирует небо и солнечную силу, змея — хтонические силы земли и воды. На некоторых сосудах орел и змея противостоят друг другу, на других составляют единое существо. Это может отражать концепцию взаимодополняющих сил, подобную китайскому инь-ян. Горный козел в иконографии Джерофта часто изображается с преувеличенно длинными рогами, образующими круговые спирали. Это характерный символ плодородия и жизненной силы. Бык в джеровской иконографии ассоциировался с силой и властью. Сцены борьбы героя с быком встречаются на нескольких сосудах и перекликаются с шумерскими мотивами. Параллелизм между джеровскими и шумерскими мифологическими мотивами — одно из важнейших свидетельств культурного обмена между двумя цивилизациями. Зиккурат в Канар-Сандале, по аналогии с месопотамскими зиккуратами, служил, по всей видимости, платформой для храма в высшей точке, самым близким к небу местом. Шумерские зиккураты строились как горы богов, искусственные горы для народов, живших на равнине. В горном Иране аналогичная функция могла служить самой горе. Строительство зиккурата занимало поколение и требовало масштабной мобилизации общества. Это был монументальный проект, организовывавший городскую жизнь вокруг религиозного центра. Жрецы, управлявшие зиккуратом и религиозными церемониями, вероятно, обладали не только духовной, но и административной властью, как это было в Шумере. Мотив скорпиона встречается в джеровской иконографии с необычной частотой, значительно чаще, чем у любых соседних культур. Его роль в культовой системе Джерофта остается предметом дискуссий. Один из сосудов изображает человека в объятиях скорпионов. Загадочная сцена, которую одни исследователи интерпретируют как ритуальное испытание, другие — как защитный ритуал. Аналогичный мотив встречается значительно позже в шумерском искусстве. Люди-скорпионы, стражи восхода солнца, в эпосе о Гильгамеше. Возможно, культурная преемственность. Эпос о Гильгамеше — величайший литературный памятник Месопотамии, вобрал в себя мотивы со всего древнего мира. Возможно, часть из них пришла именно из Аратты. Еще один повторяющийся мотив Джерофта — сцена Вознесения или полета. Человеческая фигура, поднятая орлом или поддерживаемая крылатыми существами. Этот мотив связывается с шумерским мифом о Этане, пастухе, взлетевшем на орле на небеса, чтобы получить у богов растение рождения. Совпадение или культурный трансфер? Вопрос о том, кто у кого заимствовал мифологические образы, Шумер у Аратты или наоборот, пока не решен. Хронологически обе цивилизации существовали одновременно. Возможно, оба региона черпали образы из некоего общего мифологического субстрата, восходящего к еще более ранним культурным слоям Ближнего Востока. Культовые сосуды из Джерофта могли использоваться в храмовых церемониях, возлияниях, жертвоприношениях, хранении священных масел или благовоний. Их присутствие в погребениях элиты по всему Ближнему Востоку указывает на то, что они воспринимались не просто как красивые предметы, но как объекты, обладающие сакральной силой. Это объясняет, почему их везли за тысячи километров, не ради утилитарной ценности сосуда, а ради религиозной силы, которую приписывали изображениям на нем. Религиозная система Джерофта, как и все остальное в этой цивилизации, остается частично загадкой. Без расшифровки письма мы слышим только ее визуальный язык. Но даже этот визуальный язык поражает своей сложностью. В нем есть нарратив, есть иерархия существ, есть ритуальные последовательности. Это зрелая религиозная система.
и она существовала в одно время с шумерскими богами, египетскими богами и богами Индской долины. 4 великих религиозных мира Бронзового века, сосуществовавших и взаимодействовавших. Около 2200 лет до нашей эры джеровская цивилизация начала приходить в упадок. Причины этого упадка до сих пор точно не установлены. Хронологически упадок Джерофта совпадает с глобальным климатическим событием — засухой 4-го тысячелетия, поразившей большую часть Ближнего Востока. Так называемое 4,2 тысячелетнее событие. Резкое похолодание и сушение климата уничтожило Аккадскую империю в Месопотамии, обезлюдило Индскую долину и, предположительно, ударило по Джерофту. Снижение количества осадков сделало бы ирригационную систему долины Халилруда менее эффективной, подорвав сельскохозяйственную базу цивилизации. Климатический стресс мог вызвать социальную нестабильность, миграцию населения и разрыв торговых связей, которые были основой джеровской экономики. Когда торговые сети рушатся, специализированные ремесленные центры, а именно таким был Джерофт, теряют смысл своего существования. Нет рынков, нет производства. Параллельно могло происходить и усиление конкуренции. В период около 2200 года до нашей эры в регионе возникли новые политические образования, которые могли перехватить торговые маршруты. Бактрийско-Маргианский археологический комплекс, BMAC, расцветал в Центральной Азии именно тогда, когда Джерофт угасал. Возможно, часть торговых потоков перешла к нему. Верхние слои Коннор-Сандаля показывают резкое сокращение объема производства хлоритовых изделий и упрощение их иконографии, признак деградации ремесленных традиций. Затем производство прекращается совсем. Верхние уровни раскопок содержат значительно меньше материала, а следы монументального строительства прекращаются. Население покинуло Коннор-Сандаль постепенно, а не в результате резкого катастрофического события. Это не пожар и не завоевание, это медленное угасание. Жители уходили, вероятно, в поисках более богатых водой мест или в сторону крупных центров торговли, сохранявших экономическую активность. После исчезновения джеровской цивилизации долина Халилруда не опустела полностью. Небольшие поселения продолжали существовать, но великий городской центр был утрачен. Память о великой цивилизации исчезла почти бесследно. Ни один исторический текст не упоминает Джерофт после примерно 2000 года до нашей эры. Только шумерские эпосы об Арате, если наша гипотеза верна, хранили смутную память о великом городе за горами, который исчез еще при жизни людей, слагавших эти поэмы. Эпос фиксирует момент культурной памяти. Шумеры помнили Арату как великого соперника и источник культуры, хотя к моменту записи текстов она уже клонилась к упадку. После того, как пески и речные наносы погребли остатки города, прошло почти 4000 лет, прежде чем наводнение в 2001 году снова открыло то, что хранила Земля. 4000 лет — это дистанция между нами и Джерофтом. Это примерно столько же, сколько разделяет нас и строительство египетских пирамид. За это время народы приходили и уходили, языки рождались и умирали, империи поднимались и рушились, а Джерофт лежал в земле, ожидая своего часа. Исчезновение Джерофта — это не катастрофа и не завоевание. Это угасание, вызванное изменением климата и торговых путей. История, которую мы узнаем снова и снова в разных цивилизациях. Изменение климата уничтожило не только Джерофт. То же событие в 2200 году до нашей эры положило конец Аккадской империи, ослабило Египет Старого Царства и подорвало инскую цивилизацию. Человечество пережило этот кризис. Из пепла старых цивилизаций поднялись новые. Но конкретные люди, конкретные города и конкретные культурные традиции были потеряны навсегда. Искусство хлоритовой резьбы межкультурного стиля исчезло вместе с Джерофтом. Никто больше никогда не делал ничего подобного в таком масштабе и с такой художественной силой. Открытие Джерофта в 2001 году изменило академическую дискуссию о колыбели цивилизации. Теперь ясно, что это была не одна колыбель, а несколько, развивавшихся параллельно и взаимодействовавших. До Джерофта академический мейнстрим считал, что сложные городские цивилизации возникли в Месопотамии, а оттуда распространились на весь Ближний Восток. Джерофт этот взгляд опровергает.
Сегодня в научном сообществе растет консенсус. Бронзовый век был эпохой глобализации для своего времени, когда отдаленные цивилизации были связаны торгом и культурным обменом. Джерофт был одним из ключевых узлов этой глобализации. Его изделия путешествовали от Средиземноморья до берегов Инда, от Каспийского моря до берегов Персидского залива. В 2024 году ученые опубликовали новый анализ провинанса хлоритовых артефактов методом изотопного анализа стронция, один из наиболее крупных проектов в этой области. Анализ показал, что керманский хлорид обнаруживается в изделиях из Месопотамии, Аравийского полуострова, Пакистана и Центральной Азии, подтверждая масштаб джеровского экспорта. В 2025 году были возобновлены раскопки в Канар-Сандале после 17-летнего перерыва. Первые результаты уже показывают новые находки. Современные методы — дистанционное зондирование, георадар, дроны — позволяют исследовать площадь, недоступную для традиционных раскопок, и планировать их с гораздо большей точностью. Георадарные съемки показали, что под поверхностью долины Халил-Руда скрываются еще десятки структур, которые не были затронуты раскопками. Таким образом, раскопано не более 5–8% того, что хранит долина Халил-Руда. 90 с лишним процентов джерофта еще ждут своего часа под землей. Это означает, что важнейшие открытия, в том числе, возможно, более крупные корпусы табличек с письменностью, еще впереди. Иранские власти работают над включением джерофта в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Это дало бы дополнительную защиту памятнику и привлекло международное финансирование исследований. Нелегальные раскопки, хотя и сократились после установления охраны, полностью не прекратились. Каждый нелегально вырытый шурф уничтожает невосполнимый контекст находок. Часть джеровских артефактов, вывезенных в 2001 году, была идентифицирована в музеях и на аукционах и возвращена Ирану в рамках дипломатических усилий. Иранский национальный музей в Тегеране располагает крупнейшей коллекцией джеровских артефактов и уже открыл специальный зал, посвященный этой цивилизации. Провинциальный музей Кермана также располагает значительной коллекцией. В последние годы он стал центром международного научного туризма, связанного с джерофтом. Открытие джерофта изменило самоощущение Ирана в истории. Страна располагала развитой городской цивилизацией одновременно с Шумером и Египтом, и это теперь подтверждено научно. Джерофт — это напоминание о том, что у цивилизации не было одного источника. Она возникала несколько раз, независимо, в разных точках Земли, и каждый из этих очагов вносил свой вклад в то, чем стало человечество. Мастера джерофта, вырезавшие орла на хлоритовом камне 4500 лет назад, не знали, что их работы окажутся в Месопотамии, на берегах Инда и в Центральной Азии. Они просто делали свое дело с максимальным мастерством в городе, который был центром мира, их мира, бронзового века. И этот мир был больше, сложнее и взаимосвязаннее, чем мы думали еще 20 лет назад. Джерофт — доказательство этого. Долина Халил-Руд сегодня тихая, провинциальная, засушливая. Трудно представить, что 4000 лет назад здесь кипела жизнь великого города. Но земля помнит. Под поверхностью провинциального Кермана лежат стены, таблички и артефакты, которые еще не извлечены на свет. Когда их найдут, а их найдут, наше понимание бронзового века изменится еще раз. Джерофт Ми закончил говорить. Цивилизация, которую шумеры воспевали как источник культуры, лежит под иранской землей и ждет ученых, которые придут ее слушать. В 2007 году итальянские геофизики провели сканирование холмов Канар-Сандал с помощью георадара. Результаты потрясли. Под землей целые кварталы нетронутых зданий. Георадар показал улицы, стены, помещения, сохранившиеся настолько хорошо, что их планировка читается без раскопок. Иранский ученый Масуд Азарнуш исследовал в 2005 году связь джерофта с культурой Бактрия маргиана, BMAC. Сходство артефактов поразительное. Хлоритовые сосуды джерофта и бронзовые изделия BMAC часто несут одинаковые символы — орлов, змей, фантастических существ с человеческими головами. В 2010 году французская экспедиция обнаружила в джерофте остатки ткацких станков. Цивилизация производила ткань на экспорт. Шерстяные ткани из джерофта могли достигать Месопотамии вместе с хлоритовыми сосудами. Торговые связи охватывали тысячи километров.
В 2018 году генетическое исследование показало, население Джерофта было генетически близко к жителям инской цивилизации Мохенджо-Даро и Харапп. Это означает миграционные потоки через Белуджистан, горные перевалы, по которым тысячелетиями шли люди, идеи и товары. В Национальном музее Ирана в Тегеране хранится более 800 предметов из Джерофта. Но это меньше 1% того, что было найдено нелегально. По оценкам Маджидзаде, от 2001 до 2003 годов из долины было вывезено от 100 до 200 тысяч артефактов. Большинство осело в частных коллекциях. Часть этих предметов всплыла на аукционах Кристис и Созебис в 2003-2005 годах. Иранское правительство добивалось их возврата через суд. Несколько десятков предметов удалось вернуть. Остальные по-прежнему рассеяны по частным коллекциям Европы, США и Персидского залива. В 2023 году ЮНЕСКО включила охрану Джерофта в приоритетные программы. Незаконные раскопки значительно сократились. Когда Энмеркар отправлял послов в Аратту, он описывал путь через 7 горных перевалов. Ученые идентифицировали эти перевалы в провинции Кермам. 7 перевалов отделяли шумерский Урук от Аратты. 7 же горных барьеров разделяют современный Ирак и долину Халил-Рут. Джерофт стал символом того, как одно открытие может перевернуть карту древнего мира. До 2001 года эта долина не существовала в научной картине Бронзового века. 15 лет раскопок превратили безымянные холмы в третий по значению памятник Бронзового века в Азии, после Месопотамии и долины Инда. Джерофт не просто город. Это точка пересечения цивилизаций – Месопотамии, Инда, Центральной Азии и Иранского Нагорья. Здесь сошлись пути Бронзового века. Цивилизация Аратты жила, творила, торговала и исчезла. Но камень помнит. Джерофт продолжает говорить, и мы, наконец-то, учимся его слушать.